Блин, придурок. Останови машину. Останови машину, блин. Бала нормально ма? Бала қалай? Бала қалай? Ебать олень. Ебать олень. Ебать ты олень, сука. Нет, мы не успеем, конечно, блядь. Куда тогда с Кубанской вытаскивали их, помнишь? А там Обо что? там машина ехала. Заела. Да не думаю. Придурок. Придурок. С пивом молодняк опять.
Показывает совершенно другую температуру. В общем, они близко не определяют. За один день даже не определяют. Ух ты, смотри, что, вот Ёлки-палки. скоты, бля, вот так вот, вот так вот. Ой, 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 ой. Эх, ёб твою. Че, все нормально?